Всем привет! В этом видео речь пойдет о Fresh Suns из Underverse. Этот Suns очень позитивный и оптимистичный. В общем, он беззаботный. Он одет в стиле хиппи из 90-х, когда в моде была яркая и цветная одежда. На голове носит яркую цветную кепку, иногда с пропеллером. Также у него есть золотой зуб. Fresh Suns разговаривает сленгами, и его диалог всегда выделяется разноцветным текстом. Он не любит нецензурную брань, поэтому он может запикивать ее смешными звуками, когда кто-то пытается ярко высказаться. Он иногда употребляет слово «радикальный». Fresh Suns из вселенной, где все одеты, как и он, и отжигают по полной. У него из глазниц исходит фиолетовый дым. Это его источник магии. В левом глазу место зрачка занимает покалеченная белая душа. Чтобы скрыть это, он надевает черные очки, на которых подсвечиваются буквы. Чаще всего на его очках написано YOLO. Это аббревиатура, которая расшифровывается You Only Live Once, что означает «ты живешь один раз». Это его позиция по жизни. Живем один раз, твори что хочешь, поэтому он такой беззаботный. Внутри Fresh Suns сидит маленький склизкий фиолетовый паразит. Он использует своих жертв в качестве видов транспорта и источников пищи. Паразит питается эмоциями, и из-за этого Fresh Suns ничего не чувствует. Такими паразитами заражены все монстры в подземелье Underfresh. Fresh Suns даже пугает Error Suns. Error однажды пытался стереть его, но ничего не вышло. В Underverse Fresh встречается в пустом X-Tail мире. Он помогает Инку следить за этим местом, чтобы Error не проник сюда снова. К сожалению, о Fresh Suns мало чего известно, поэтому это все, что есть. Но все равно спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, не забывайте ставить лайки, чтобы я знал, что вам нравятся такие видео. Также у нас есть группа ВКонтакте и Discord сервер, вступайте туда, ссылки в описании. Будьте на позитиве, а то получите радикальные обнимашки. Всем пока!